Всем привет, всем доброе утро. Я сейчас собираюсь на встречу с одной своей знакомой, для которой я вяжу всякие штучки для младенцев. Я уже рассказывала об этом. Она фотограф и делает фотосессии. Я подумала, почему бы не поделиться с вами и не показать, что же я для нее сделала. Смотрите, первое это такая вот обмотка, типа шарфа. Она каким-то образом обматывает им детей. Красиво. Вот, не знаю. Так, к нему же подушечка маленькая, к этой обмотке. Дальше идет еще одна такая же вот обмотка. Уже с другим рисунком. Но, в принципе, смысл такой же. Вот, и к этой же обмотке такая же подушечка. Дальше я связала вот таких вот двух зайцев. Это тоже, знаете, она вкладывает в руки малышам. Получается очень миленько. Дальше из такой же розовой пряжи я связала комбинезончик. Это прям на совсем малышей. На руке сделала вот такую вот вышивку объемную. 3 таких розочки. И вот к этому же комбинезону есть шапочка. Тоже с цветочками. Так. Опять же, этой пряжи было много. Поэтому получились еще вот такие вот штаны на лямках. У меня есть кукла Пупс, я на него примеряю всю эту одежду, поэтому вся эта одежда примерно на буквально 2-3 недельного ребеночка. Дальше шапочка с такими завязками, с вот таким вот с острой пимпочкой. И к этой шапочке вот такие вот шорты. Если их растянуть, то они будут похожи на шорты. Следующее, что это вот такие вот штаны. Тоже на лямках. Лямочки такие маленькие, потому что вот эта вот штучка, она прям практически под шею идет. Поэтому я все примеряла, все подходит. Значит, свитерок вот к этим лямочкам. Такое все крошечное. И шапочка. Вот. Дальше вот такая вот кофточка. К этой кофточке штанишки идут. И шапочка. Вот так. Так что вот такую вот кучу я повезу сейчас на встречу. Надеюсь, что все понравится. Я всегда очень нервничаю, переживаю, потому что не люблю я вообще вязать что-то на заказ. Я этого обычно не делаю, потому что это такая ответственность, на мой взгляд. Я всегда очень нервничаю по этому поводу. Но она очень попросила, и мы уже с ней, так сказать, сотрудничаем не первый год даже, наверное, уже. Но в любом случае уже достаточно долго. Вот, поэтому пожелайте мне удачи, чтобы ей все понравилось, чтобы все было хорошо. Попробуй, Ваня. Да подожди, прожуй. Ну как? Смотрите, это то, что я везу своей знакомой. Ваня сейчас обзавидуется. Да, Ваня? Испекла пирожков с яблоками. 3 штучки оставила Ване, он уже почти все смолотил. Нереально вкусные, очень воздушные, тесто обалденное. Отдельный рецепт этого теста и пирожков я выложу в футбуке, так что можете посмотреть. Запах просто непередаваемый. Поехала отвозить. Ну что, встреча моя прошла успешно. Постояли, поболтали, попили кофе. Так, кстати, надо руки обработать. Вот, блин, уже, да, дрессировка. Вот, на самом деле все перекрыто. Лавочки все убраны внутри. А снаружи дождь идет. Довольно холодно. Вот. Но хорошо все равно. Отдала я все, что навязала. Мне еще вязать и вязать следующую порцию. Ну да ладно. Так, едем с вами сейчас
Едем сейчас с вами домой, но я не знаю, что готовить на ужин. Хочется чего-нибудь такого, знаете, вот необычного. Что-то все приелось уже. Не знаю даже, что делать. Я даже не представляю, в какой магазин заехать. И самое главное, что купить. Что готовить-то? Ну ладно, сейчас подумаем. Все-таки пойду чего-нибудь посмотрю интересненького, что-нибудь покушать купить домой. Вот, сейчас заезжала на парковку, очень много народу, просто какое-то сумасшествие, но пятница сегодня, да. Вот, и передо мной заезжала женщина одна на машине, я вам сейчас покажу, какая машина. Вот вторая от края стоит Toyota, вот на этой машинке заезжала, Toyota 2008 года, ну, нормально, хорошая машина. И вот мы подъехали к... как это называется, откуда карточки вылезают на парковку, к терминалу, да, и она изначально подъехала достаточно далеко, так что она рукой не могла дотянуться, и она подрулила чуть-чуть уже в последний момент, взяла карточку, открылся шлагбаум, и она, видно, забыла, что она руль выкрутила, и надавила на газ, и прям своим зеркалом вот об столбик, об какой-то металлический, и спокойно дальше поехала. То есть, что раздражает? Ирландцы не только к своим машинам так относятся, но и к чужим тоже. Для нас с Вовой это огромная боль просто. Это вообще у нас столько царапин вот именно от чужих дверей на машинах, что это просто ужас. Вот. И так получилось, что я за ней ехала по парковке. Вот. И мы с ней припарковались, прям рядышком были свободные места. Так, сейчас, секунду, я себе закрою зеркала, потому что у меня... Тут ходят люди мимо меня. Вот. И... А что он ждет? Я не поеду никуда. Машина снова ждет. Вот. И что вы думаете? За рулем сидит женщина. Уже очень такого приличного возраста. У нее висит телефон на лобовом стекле. И она все это время с кем-то трепится. И вот она паркуется задом между двух машин. Бедная, я не знаю, с какой, с шестой попытки, наверное, она туда заезжает, и все это время ля-ля тополя по телефону. Ну вот как можно, я не понимаю, вы же вроде ответственные люди нормальные. Ну почему так относиться к этому? Это повсеместно здесь, везде. При этом экзамен на права сдать сложно. Нет никакого вообще. Я стараюсь, если есть выбор, где припарковаться, я стараюсь всегда припарковаться рядом с очень дорогими машинами. Я надеюсь, что хотя бы дорогие машины не берегут, хотя тоже особой надежды нету. Ладно, пошла я в магазин, куплю что-нибудь вкусненького. А еще 21 июня, то есть сегодня у нас 19, 21 июня в Ирландии папин день, день пап. Я, может быть, что-нибудь еще в Вове посмотрю, но там столько народу, что не уверена.
Наконец-то я добралась до дома. Что хорошо, я встретилась со своей вот этой знакомой, так поболтали мы хорошо, кофе попили. Прям такое ощущение, как будто меня целый день дома не было, хотя всего пару часов прошло. Я приехала, покушала чуть-чуть. Вот, сейчас уже через полчаса, наверное, через часик, может быть, пойду готовить ужин. И хочу вам вот что рассказать. Представляете, нам с Вовой, каждому из нас пришло письмо из страховой компании. И за время карантина страховка, я имею в виду про машину, автомобильная страховка. Так вот, страховая компания прислала нам с Вовой письма, каждому по письму, о том, что они возвращают нам по 30 евро каждому. Потому что из-за карантина мы ездили меньше, чем ездим обычно. Соответственно, вероятность наступления страхового случая тоже уменьшилась, соответственно, и цена на страховку тоже уменьшилась. Поэтому нам вернули по 30 евро, и мне и Вове. Представляете? Первый раз с таким сталкиваюсь. Интересно, у кого-нибудь где-нибудь еще такое бывает? Я просто ни разу не слышала, чтобы так страховая возвращала. Мне кажется, обычно они думают, ну, что, ваши проблемы, вернее, нам повезло. Вот. Так что у нас на 60 евро в семье больше стало. Что надо сделать, Вань? Всем привет! Мы идем в Феникс Парк. Подожди, Феникс Парк. И у Кэри день рождения. У Кэрри у нашей сегодня день рождения. Ну, во-первых, это новый день, потому что я вчера начала снимать. Ну да. Сегодня продолжаю. Плавненько мы так перетекли в следующий день. Сегодня, какое число я забыла, 20 июня. И Кэри день рождения. У Кэрри сегодня день рождения, и сегодня исполняется 1 год. Но не все так радостно, потому что недавно на днях она у нас стукнулась головой о батарею. Стукнулась довольно сильно. У нее рана на голове, и ее периодически тошнит. Пока мы к врачу не ходили, потому что, в принципе, ведет она себя нормально, у нее нормальный аппетит, она играет, она бегает, она активная, то есть все как обычно. И даже если у нее сотрясение мозга, в любом случае лечится оно там покоем и, в общем-то, больше ничем. Я не думаю, что там у собак есть какое-то специальное лечение, поэтому пока мы ничего не делаем и посмотрим. Когда она ударилась, она никак не взвизгнула, она там не упала, она не теряла сознание, ничего такого не было. И я вообще поначалу не замечала, что-то произошло. Я услышала такой бум, но последствий никаких не видела. А уже потом я обнаружила, чисто случайно, когда гладила ее по голове, обнаружила, что у нее там огромная, просто, ну как огромная, ну, большая, в общем, большая рана, да. Вот. Это, значит, первая новость. Вторая новость, что у нас сегодня суббота, и пока у нас хорошая погода, хотя я уже говорила, Вове говорила, и, в принципе, давно так считаю, что замечательная профессия синоптик. Вот за последнее время, по-моему, ни одного дня еще не было, чтобы погода совпала с тем, что написано в прогнозе. На протяжении всей этой недели, вот предыдущей, вся неделя должна была быть дождливой, без вообще какого-либо прояснения. Сегодня с самого утра, если верить вчерашнему прогнозу, должен был быть дождь, но сейчас солнечно, и мы решили поехать в парк. Где живут олени, да, у нас уже есть видео на канале, где мы были. Одна из самых первых. Да, где мы были в этом парке, но тогда олени куда-то делись, они, видимо, был такой период, что они не выходили к людям. Сейчас я знаю, что олени к людям выходят, и если они нас лично не испугаются, то я надеюсь, что они к нам выйдут. Да, мы взяли с собой немножко морковки, хотя кормить оленей там запрещено. Вот не знаю, кормить, не кормить, но взяли на всякий случай. Вот. Но саму поездку, сам парк я покажу вам в отдельном видео, потому что это будет, ну, длинное слишком, да, я уж решила разделить. Просто сегодняшний день будет сегодняшним днем, а следующее видео будет про парк уже. Ну, в общем-то, пока все. Едем. Сейчас самое главное, это да. Сейчас перед тем, как ехать в парк, мы должны заехать в банк.
Я вам говорила о том, что нам по страховке вернули каждому из нас по 30 евро, и нам нужно их обналичить сейчас в банке, плюс мне в банке нужно заказать какую-то справку, Вова знает какую. Так что мы сначала зайдем в банк, а потом едем в Ваня еще просит после парка съездить в зоомагазин, купить Кэрри подарок. Да, Ваня? А что ты хочешь подарок купить? Курицу, игрушку какую-то, просто Кэрри один раз. Тихо, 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 медленно и четко. Игрушку курицу. Просто Кэрри на яйца очень сильно реагировала. И это как-то будущее курицы. Ты просто купил курицу игрушку, чтобы Кэрри ее были, ее яйца. В общем, Ваня предлагал ей торт сделать, но поскольку у нее сейчас не пойми, что творится со здоровьем. Такие вкусняшки, там вкус. Ну да, торт-то планировал собачий какой-нибудь сделать, посмотреть в интернете, там с косточкой. Нет, я имею в виду такая башня. Ну я поняла, но для собак же. Да. Ну вот. Но у нее сейчас не пойми, что творится, то ли с желудком, то ли с чем, от чего ее рвет без конца, непонятно. То ли ей корм не подходит, но раньше-то он подходил, и все нормально было. Мы ее где-то месяц, наверное, назад перевели уже на взрослый корм. Все, в принципе, мы делаем по инструкции, как написано на корме, так мы и делаем. Мы кормим количество, то, которое написано, то есть, не знаю. Вот поэтому от идеи с тортом мы отказались. Вот, а Ваня хочет купить подарочек какой-нибудь ей. Думаешь, она поймет, что у нее сегодня день рождения? Вот, она сейчас одна дома осталась, ждет нас. Я что-то так переживаю, расстроилась из-за того, что она заболела. Но она не поймешь еще. Самое главное, что не поймешь. Если бы понятно было, что она заболела, тогда бы мы просто отвезли ее к ветеринару и все. А так еще и непонятно. То ли, в принципе, она нормально себя ведет, то ли... Но, в принципе, она нормально себя ведет. Если бы вот ее не тошнило, а тошнит ее по несколько раз в день, каждый день, несколько дней уже. Иногда не тошнит днем, тошнит, например, ночью. Вот, при этом у нее отменный аппетит, она нормально себя ведет, она веселая, она играет, она насается, причем она также насается. Как она вообще ударилась? Ух, папа у нас какой смелый. Вот, как она вообще ударилась? Она была мокрая после мытья лап, и она бегала по коридору, у нас, ну, вот эта вот длинная часть коридора, она бегала, сушилась. И она бежала, то ли она разворачивалась, то ли она бежала, смотрела на меня, потом резко повернулась, и в момент того, как она поворачивалась, она долбанулась головой об батарею. Звук был ужасный, но она никак не выдала себя, не показала, что там ей плохо. Ну, в общем, короче, ой, ужас. Она продолжает также бегать, сушиться. Мы, конечно, ее там останавливаем, но, не знаю, хоть поролоном все обкладываем, все батареи, чтобы она... Биф а-ля рус. Это такое в России. Ты хочешь поиграть? Нет, спасибо. Мы такой, ты выломи скоро. Ага. 20 тысяч. Можешь себе тоже бэквести взять, если есть. Открыт Мы приехали Макдональдс. в Макдональдс, да, он оказался наш открыт только МакАвто. Вот эти вот все машины, все туда. Вот эти машины все туда. И вот те все туда. Мы вообще по какой-то странной схеме выстроились. Сейчас все левые заедут. Потом Ну да. В общем, мы тут в 3 велюшки стоим. И неизвестно, когда даже подъедем. Так что ждем-с. Увидите, когда мы поедем. Да, мы сейчас с Ваней пока поедем к Ирюше подарок. Пойдем к Ирюше подарок брать. Прямо сейчас уже пойдем, да? Так, сиди, я тебе дверь открою, ладно? Так, я тогда, Жень, потом выйду и припаркуюсь вот где-нибудь вот там. Ну, у нас телефоны есть, если что. Ну, мы Кире купили. Мы сейчас зашли. Куда? Pet Store. И купили Кире подарок. Ваня, не Pet Store, не все понимают. Магазин. Зоомагазин. Зоомагазин. Почему мы туда зашли? Кире на день рождения подарки. Так. Купили одно ушко от цены. И это утка. И уточку Чтобы купили. она гудит так. Где это? Попробуй. А ты на животе сильнее просто. О, слышь? О, Это очень тихо просто. смотрите.
Но это мы дома, ладно, двумя руками покажем. О. Классная утка, как настоящая выглядит. Ага. Так что Кэрри у нас сегодня с подарочками. Ну и Ване радость какая. Макдональдс открыт. Макдональдс открыт. И взяли жрать. Взяли жрать. Макдональдс. Да. Кэрри, привет! Привет! Давай, заходим, а то нас от радости писает. Вань, заходи. Ой, это что, Кэрюша? Это Кэрюша, с днем рождения! Ого! Ваня, отдавай, ну не дразни, если это хочешь. Ой, ой, какая уточка. Кэрри, смотри. Кэрри, смотри. Подожди, стой. Ну стой. Смотри. Это кто так делает? Тихо, свитер не цепляем маме. Все, довольна собака. Пусть она знакомится со своей игрушкой. Но такая игрушка точно не потеряется зато. Да. Так, а второй подарок, Ваня. Ваня, второй подарок сразу неси. Только не выпускай пока туда Кэрри, ладно? Стой. Ага, Макдональдс унюхала. Кэрри, смотри! Ухо! Кэрри! Все, собака успокоилась. Можно есть себе самим. Ой, какое вкусное ушко. Правда, Кэрри? Ой, ой, какое вкусное ушко. Кэрюш, с днем рождения! С днем рождения! Держи! А не знаю, что это. Посмотрите на этого вора. Дай вкусняшку ей, Ваня. Вкусняшку! Вкусняшку! Дай ей печенье. Печеньку? Кэрюш, отпусти, пожалуйста. Кстати, сперла со стола бургер. Кэрри, у тебя совесть есть? Ну неси сюда скорее, Вань. Сидеть! Не надо сидеть, давай ей скорее. Подожди, не надо пихать в рот, давай, чтобы она бургер бросила. Вань, возьми в руку. Давай. На, Кэрри. А где бургер? Ага, ты бургер вытащил. На, Кэрри. Крепко засел. Кэрри, чтобы вкусняшку получить, надо... Она сейчас его целиком сожрет. Давай. Не успели мы вернуться домой, как у нас пошел дождь. Ветер, дождь. В принципе, он должен был быть целый день, но пошел только к вечеру. Дал возможность нам немножко погулять. Вот, на самом деле я очень люблю такую погоду, особенно когда ты дома. У меня включен Эркюль Пуаро, новое вязание. Сейчас сделаю себе чашечку чая и буду наслаждаться. Я не знаю, это вообще нормально, что вот такая погода моя самая любимая. Вот когда ветер такой порывистый, очень серый, вот-вот пойдет дождь. Еще я обожаю гром и молнию. Смотрите, какой ветер. Мне прям хочется творить, что-то делать. Я не знаю, у меня прям такое вдохновение появляется. Вот от такой погоды именно. Обожаю, просто обожаю. Я не знаю, поймете вы меня или нет, но именно такая погода вызывает у меня прям какой-то прилив энергии. То есть я питаюсь вот именно такой пасмурной, ненастной, я бы даже сказала, погодой. Вообще мое любимое время года — это осень. И я люблю осень разную, и сухую, такую золотую осень, и дождливую, слякотную. Причем многие говорят, я люблю дождь, когда сидишь дома под одеялом, там, с чашечкой чая. Я люблю дождь даже на улице, если честно. То есть я с удовольствием могу погулять в дождь. И в Ирландии, к сожалению, есть такая особенность. В Ирландии практически никогда нету грома и молнии. Один единственный раз, где-то, наверное, полгода назад, я слышала гром и видела молнию. Это было один раз за 3 года. Видимо, какая-то, не знаю, географическая особенность, климатическая. Почему так происходит, я не знаю.
Но когда мы жили в России, происходило вот что-то подобное за окном. Я очень любила открывать окно. И прям вот это вот ненастье, я никогда не боялась молнии, никакие не шаровые молнии, там, не такие, не сякие. Хотя я вообще человек, я вообще трус по жизни, я много чего боюсь. Но именно молния для меня это вот прям что-то такое вот очень люблю. И мне очень не хватает. Я недавно разговаривала с одной своей знакомой и для себя поняла, что мы с ней обсуждали тоже такие вещи. И я поняла, что одна из вещей, по которой я скучаю, это вот гроза, настоящая такая гроза, проливной дождь, гром, раскаты грома и молния. Очень люблю вот такое ненастье. Естественно, когда не нужно никуда лететь. Потому что если нужно куда-то лететь, и за окном ветер и дождь, я, конечно, очень сильно нервничаю. Вот. Ну что, вот так прошел наш день. Мы съездили отлично, погуляли в парк. Это будет отдельное видео. Посмотрите, кого мы там встретили. Очень мило было, очень классно. Люблю возвращаться в это место, потому что... Ну ладно, сами увидите, что за место, а потом поговорим тогда в комментариях. Ладно. Видео, наверное, опять получилось долгим. Никак я не могу сделать какие-то короткие видео, потому что слушайте, у нас такое не... Слушайте, это прям что? Жалюзи. У нас деревянные жалюзи на окнах, они прям аж развиваются. Класс. Вот, никак я не могу добиться того, чтобы у меня видео были короче. Мне кажется, вроде и это интересно, и это, и это, и это. Получается, что снимаю много. Ладно. Спасибо еще раз, что смотрите. Ну, я очень надеюсь, что вам все-таки со мной интересно. Поэтому спасибо большое. Всего доброго. Увидимся в следующем видео. Пока-пока.